Здравствуйте, перед вами бензиновая воздуходувка Икра Магатек BLS-1000. Это практичный аппарат для уборки сада от веток, листьев и другого мусора. Работает от двигателя мощностью 1 лошадиная сила со сниженным выбросом выхлопов. Карбюратор Valbro гарантирует беспроблемный холодный пуск. Максимальная производительность по воздуху 12 кубометров в минуту. Это позволяет убирать даже слежавшуюся листву. Скорость воздушного потока регулируется. Воздуходувку можно переоборудовать в садовый пылесос с функцией измельчения травы. Для сбора мусора предусмотрен мешок объемом 40 литров. Встроенные ролики упрощают перемещение аппарата. В комплект входит турбонасадка, телескопическая трубка и плечевой ремень. Вес модели чуть больше 6 кг. Вы не забывайте, что мы рекомендуем только качественную технику.